фарш с рисом, як для голубцов. и такие перцы. Ой, что такое темное. Вот так красиво, да, получилось? Сейчас делаю такую заливочку, как я делаю для своих голубцов. Вот эта ложка большая, здесь как две столовые ложки. Томатная паста, сливки. Я не знаю, чуть-чуть. 150 грамм. Размешать все. О, пристосувала. Что там выйдет? Поставила вас на муку у меня есть чуть-чуть томатной пасты. Ой, томатного сока я добавлю. Чуть-чуть. Так. Он, он такой кислый-кислый. Я его так медленно пью, потому что он, потому что он кислючий. Это включилась духовка. И теперь воды. Чашки, я не знаю, 350, может, 400. Соль, перец. Вот такие лимоны, перец мне понравился, как он пахнет. Вот эти верхушки сейчас смажу майонезом. Так аккуратненько намазую эти цей майонез. И вспомнилась мне, батьку рассказывал. Я не знаю, что это присказка, анекдот. Це історія життя. В общем, ну, це ж раніше свататися ходили. Ну і прийшли сватати дівку. Дівчину, прийшли сватати. І треба ж показати, яка вона хазяйка, стол накрити. І, значить, е... ну не знаю, короче, жених, ті свати, попросили вареники. Вот. І вона, коротше, наліпила тих вареників. І... ну, хотела показать, как она, ну, хозяйка, аккуратная, все, и сложила их в кастрюльку, залила водой и поставила на огонь. Ха-ха-ха-ха, так с мамкой смеялась, она из этого смешно им было. Ну, ты, короче, всегда рассказывала с того, что не надо быть аккуратисткой, надо, чтобы, ну, ну, быстренько все делать, она вот так вот, чтобы... Все правильно і, і аккуратненько. Типа думай, ну соображай. А я люблю аккуратно. Мене надо було чистенько. У мене коли я готовлю, я быстренько те вбрала, те, те сполоснула, щоб вона не скаплювалась на кухні вот бедлам. А Стівані, ну він вс мужик, мужики однопоточні, вони не можуть делать в два потоки думати, говорити. и что-то делать руками, и надо ну, сконцентрироваться на чем-то одном. Это просто у нас такая разная физиология, что это темно. И у Стивена всегда такие сразу, что Нет, тут что капец. Когда он готов, у меня вот это, блин. Ну, правда, он сам убирает, ну, как убирает. Он убирает, но потом я переубираю за ним. Ну, он хотя бы вот этот Самый основный срач убираю вот этот мес, А потом я уже полы підмыю, и там печку помою с толком, а не просто тряпочку сверху сделать вид. Так, намазала. Намазала все аккуратненько. Сейчас сюда вылью вот эту свою заливочку, а вот тут сверху, уже когда все будет готово, я еще сыра потру. Це моя фантазия. по-моему, я богато уже сделала луком. Сейчас попробую на соль. На соль и на сахар. Еще трошки подсахарить. Чуть-чуть сахарка. Чуть-чуть сольки еще. Правда, там соль не растворилась, может, не надо. Ц... Хибное выражение. Ну, теперь вкусно. Думаю, их богато наколотило. Сейчас подивимся. Вот сейчас надо вам показать, да? Сейчас. Прикиньте, тютелька в тютельку. Ну и все, поставила в духовку. Темно, да? Шуца я не знаю ничего. Может потому, что телефон на солнце нагрелся, муже його поламало. Ну, короче, дівчина опозорилася и замуж її не взяли. От горе, так? Да? Минут 45, я думаю. А вот зверху сирочка. І покажу вам. какой-то сыр, шо, очень растекся. Ну, конечно же, это жидкости было много. Та-дам! Денчик кушает. Сейчас Тивен придет надо еще водичку, соль и перец. Все, теперь полная картина. Она будет такая суховатая. Надо подливкой полить побольше сейчас. Стив сказал, что это тоже его первый, что он первый раз такой есть. Винаи фаршированный перец. Не, ну я же фаршировала перца, но наделала вот таким образом. Вот так разломала и сверху полила еще соусом. Разломала и сверху соусом. И у Стивена так само. Это Стивена, а это моя. Осталось два перчика. Я себе вторую ложила на тарелочку.